Выезжая на дорогу, человек сразу получает статус участника дорожного движения со всеми вытекающими с этого последствиями. Неважно, водитель фуры, автобуса, недорожника, легковушки, мотоцикла или велосипеда, человек становится частью трафика и должен быть внимателен и понимать, что от его действий могут пострадать другие. Вот это, на первый взгляд, несерьезная авария в Киеве, кроме самих участников ДТП, подпортила настроение не одному десятку людей. Дело в том, что ДТП с участием мотоцикла Хонда и велосипеда на долгое время парализовало движение трамваев по улице Жилянской. Где-то 5-6 составов точно есть. Угу. А да и долго ждете? А, ну вот сколько мы стоим, Наташа? Полчаса уже стоим. За это время на место ДТП приехала скорая помощь. Врачи даже успели оказать первую помощь пассажирке мотоцикла, у девушки подозрение на перелом ноги. Что касается самой аварии, то предварительно столкновение произошло так. Велосипедист остановился и собирался делать разворот налево. В этот момент в него влетел мотоцикл Honda, который двигался позади. После столкновения водитель байка не стал разговаривать. Парень сразу набросился на велосипедиста с кулаками. Благо в драку успели вмешаться свидетели. Он начал избивать этого человека. Он начал избивать этого человека. Мы подошли, потому что он начал его бить. Мы были против того, чтобы он его бил. Пусть выясняют по закону, но не надо бить. Велосипедист утверждал, он сигнализировал о своем повороте. Я сигнализирую всему движению, что я уже буду останавливаться и хотел повернуть на круг, ну, через лесовые пути туда налево. Я поднял руку, встал, я уже остановился, я уже стоял на месте, и меня вот влетел мотоциклист. Мотоциклист, в свою очередь, утверждал, что велосипедист никаких сигналов не подавал и вообще никак не обозначал себя на дороге. К тому же, по словам байкера, парень на эко-транспорте грубо нарушил правила. Вот разделительная была, вот. Потом резко передо мной перестроился как-то. Ни зеркал, ни поворотов, ни, абсолютно. Без человека правил не знать, что здесь разворачиваться через трамвайные пути нельзя. Именно незнание правил велосипедистам, по словам байкера, стало причиной ДТП. Нужны все правила дорожного движения знать. Абсолютно все знаки, повороты, указывать. Даже если у тебя велосипед, то должно быть какое-то зеркало у тебя заднего вида. А у человека вообще ничего нету. Шлем и все. Будь на этой улице велосипедная дорожка, такого бы не произошло. Будь внимательнее водитель байка, аварии, вероятно, тоже бы не было. Или если бы велосипедист лучше обозначил себя на дороге. Гадать можно долго. Кто-то точно виноват. Кто именно, должны установить милиционеры. В общей сложности авария парализовала работу трамваев на этом участке на два часа. Это ДТП еще раз говорит о том, что малейшее нарушение правил может повлечь за собой серьезные последствия. Больше видео с места аварии вы найдете на официальном канале Магнолии ТВ в Ютубе.